Отже, нові деталі конфлікту Ілона Маска та Дональда Трампа. Ілон Маск заявив, що президент США присутній на записах у справі Джефрі Епштейна, звинуваченого у сутенерстві та схилянні неповнолітніх до секс бізнесу. До цього маск звинувачував Трампа в невдячності. А Трамп заявляв, що розчарувався у своєму вже колишньому соратнику. Тож, до чого може призвести ця сварка, та чи не може в ній бути російського сліду? Поговоримо з нашим гостем. До нашої ефіру долучається Дмитро Гудков, російський опозиційний політик. Пане Дмитро, вітаю вас. Да, приветствую вас. Отже, певно, що ви як і весь світ пильно стежить, або принаймні знаєте, що відбувається між Дональдом Трампом та колишнім працівником, хоч і позаштатним Білого Дому, Ілоном Маском. На вашу думку, чи може це бути просто образа Ілона Маска на президента Сполучених Штатів, чи дійсно Ілон Маск вважає, що ось той великий закон про один великий прик? красний податок, е, нікуди не годиться. і За що не Америки у ще більшу, е, боргу, ще більшу боргове зобов'язання мається на увазі зовнішній борг Сполучених Штатів. Ну, во-первых, я бы здесь не с выводами, потому що два очень імпульсивних емоциональних человека, которые можуть э, сначала что-то выдать в Твіттері, да, на следующий день взять слово обратно. Поэтому совершенно непредсказуемо, как этот конфликт будет дальше развиваться. Но если э, действительно они объявили друг другу войну и будут продолжать, то, конечно, в данном случае у, э, у Маска гораздо меньше шансов эту войну выиграть. Ну, потому что э, из истории мы знаем, э, когда богатый человек объявляет войну политику, на, э, который занимает первые места, обычно он всегда проигрывает. И как раз здесь у нас все вспоминают конфликт между Путиным и Березовским. Да, в какой-то момент Березовский, ну, по сути, сказал примерно то же самое, я тебя посадил на, на президентское кресло, я тебя и сниму оттуда. Да? Ну, мы знаем, чем это все закончилось. И таких примеров в мире достаточно много. Вот. Понятно, что здесь Путин не Трамп, Маск и Березовский ⁇ это совершенно разные люди. Вот. Но тем не менее, надо понимать, что, конечно, автомобильная промышленность очень сильно зависит от разного уровня государственной дотации и так далее. Вот, а, как это все будет развиваться, сказать сложно, но если конфликт будет продолжаться, то, конечно, тогда Америка будет полностью погружена во внутренние политические разборки, и, конечно, ей будет не до каких-то там геополитических проектов, не до Китая, не до Украины, не до войны, войны в Украине, и это, конечно, плохо, да, потому что а, вот только мы недавно порадовались встречей <coughs> Мерца с Трампом. У них был неплохой вроде бы разговор, и э, Трамп явно дал понять, что войска американские остаются, что из НАТО э, Америка никуда не выходит. Это значит, что, ну, по сути, у Европы появляется пространство для маневров, значит, не нужно прям все деньги тратить сразу на замещение э, американских, американской поддержки. Это значит, есть деньги, чтобы в, в том числе тратить на поддержку Украины, но... Подчеркиваю, если Америка в этом конфликте погрязнет, то Европа тогда здесь должна будет рассчитывать только на свои собственные силы, я имею в виду в плане поддержки Украины. И мы тут с вами рухаемся в напрямку этого конфликта, его развития и возможных вариантов... Людей або спецслужби, які можуть бути до нього причетними. Ілон Маск у мережі X заявив, що ім'я Дональда Трампа присутнє на судових записах про справу Епштейна, і саме тому ці відео і докази ще досі не продемонстровані публічно саме з цієї причини. Звісно, ми не можемо ані повірити Дональду, ані ані повірити Ілону Маску, ані спростувати. Адже це дійсно дуже серйозне звинувачення, адже те, що відбувалося за попередньою інформацією на вечірках, влаштованих Епштейном, mm -hmm. це і схиляння до інтимних стосунків неповнолітніх дівчат, дівчат, які ще не досягли сексуальної згоди, якщо на таких вечірках не те, щоб брав участь у безпосередніх діях, а лише був присутній. Колишній президент і теперішній президент Сполучених Штатів, тобто двічі обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, це вже кидає тінь не тільки на самого Дональда Трампа, а й в принципі на весь на весь інститут президентства. Це надзвичайно серйозне звинувачення. Разом з тим, ми бачимо, що стосунки Дональда Трампа і Владіміра Путіна вони можна сказати теплі. Попри те, що Дональд Трамп час від часу заявляє, що він не розуміє цього хлопця, мабуть, він втратив глузд. Він не розуміє, на що він стріляє по українським мирним містам, але санкції не запроваджує. Більше того, джерела у сенаті стверджують, що він просить і Сенат поки що притримати ці санкції і за них не голосувати. На вашу думку, наскільки врегідність того, що російські спецслужби можуть бути поінформованими, що є на цих плівках Епштейна, і таким чином шантажувати Дональда Трампа, аби той. не ухваливал риских решений против Российской Федерации, частности, санкцийных. Я здесь бы с другого конца зашел. Понимаете, Дональд Трамп является таким политиком, ну, которого можно обвинять в чем угодно. Да? Да, давайте представим, что действительно у российских спецслужб есть. Какие-то снимки, какой-то компромат на Трампа, вот, который позволяет э, Трампом управлять. Я в эту историю совершенно не верю, но давайте представим, что так есть. Вот. А Дональд Трамп – это такой политик, которого ну, можно в чем угодно обвинить. Вот, и от него отлетает, так сказать, вот такой тефлоновый политик, от него отлетает э, любая критика. Э, его в чем только уже не обвиняли, тем не менее это никак не сказывалось на уровне его поддержки. Бывают такие политики, был такой политик Жириновский, чем-то вот на они похожи. Поэтому э, Дональда Трампа и так уже обвиняли и в, э, в харассменте там, и много в чем. Это никак не повлияло на э, его, так сказать, кампанию предвыборную кампанию. То же самое. Ну, ну и что? Ну опубликуют какие-то снимки. Ну выйдет Трамп, скажет, это все ерунда, это подделка, искусственный интеллект. И как бы его э, избиратель даже если не поверить в это, ну, он не будет очень сильно как бы к этому придираться. То есть, все равно вот эта вот базовая какая-то ядерная, точнее поддержка у Трампа останется. Вот другое дело, если э, будут бить в другие точки. То что Маск, э, так сказать, заявил, это такой предпринимательский взгляд. Да? предприниматель думает, вот сейчас компромат, компромат повлияет на рейтинг. Нет, это так не работает линейно. Вот, если действительно уровень жизни будет падать, если будут серьезные проблемы в экономике, то тогда, конечно, у Маски будет возможность в следующем году, накануне выборов в Конгресс повлиять на ну, кого-то поддержать, профинансировать какие-то праймериз профинансировать и сделать так, чтобы люди, которые 100% лояльны Трампу на этих выборах проиграли. И тогда будет нарушен баланс сил, и тогда у демократов или у противников Трампа уже будет большинство в парламенте, и там уже может быть все что угодно, вплоть до импичмента. Но в историю, что вот какой-то там компромат. Как-то сильно подкосить Трампа. Я не верю. Трамп это вот такой образец тефлоновых политиков, которым, ну, на которых можно скидывать сколько угодно, бочку компромата, но это никак не повлияет на мнение его ядерных избирателей. Це цікаво спостереження стосовно Дональда Трампа. Також хотел э, продолжить тему Илона Маска. Ну, те, що він робить, це дещо схоже і на певну помсту Дональду Трампу. І е, якщо на вашу думку, він таки е, захоче профінансувати е, іншу партію, демократичну партію на виборах у сенат, то тут виникає багато питань: а чи погодяться хтось із демократів отримувати мільйони доларів на передвиборчій компанії від Ілона Маска після того, як Понад 200 мільйонів доларів було влито е, в кампанію е, Дональда Трампа. Ну і це ж е, фактично буде приклад уже не підтримки е, е, кандидата з ідеологічних. Е, е, Позицій, а це фактично буде купівля е, тих чи інших е, людей, або представників у сенаті з метою отримання вигоди, як економічної вигоди, фінансової, або політичної, або просто помститися Дональду до Трампу. Чи підуть, е, е, чи піде маск на це, і чи погодяться на це демократи? Чи він буде намагатися профінансувати інших республіканців, які будуть намагатися йти в розріз із е, лідером? Республиканскую партию и президентом Трампом? Ну, я не сказал о том, что будет масса финансировать демократов. Это совсем не так. Он может uh -huh. финансировать республиканцев, которые uh -huh. не лояльны Трампу. Да? Потому что в республиканской партии, ну, по крайней мере, во время первого срока Трампа там был раскол. Вот. И далеко не факт, что люди, лояльные Трампу, выиграют выборы в Конгресс. Поэтому это могут быть и республиканцы. Это могут как вот там Маск хочет даже какую-то, а, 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 ну, по крайней мере, он запустил опрос, хотят ли американцы новую партию, да, и, э, может быть, что-то в этом направлении будет сделано. Но подчеркиваю, здесь нужно понимать, что у Трампа и э, у властей США есть очень жесткие ответные меры, вплоть до э, депортации, экстрадиции э, Илона Маска, сейчас обсуждается, ну понятно, что это самое радикальное предложение. Проверить, как он получал там студенческую визу, как на основании этой студенческой визы мы выдавали грин а, карту и прочее-прочее. Да, вплоть до того, что а, могут быть а, применены самые жесткие меры по выдворению просто маска за пределы страны. Так что я бы здесь, <coughs> ну так далеко сейчас не прогнозировал. Uh -huh. Вот у меня ощущение, что все-таки а, сейчас стороны пытаются спустить на тормоза этот конфликт, да, потому что вот, ну погорячились люди горячие, э, в Твиттер что-то выбросили, да, можно воевать, а можно просто вот ну разойтись с миром. Я думаю, что скорее всего команда Трампа и команда Маска э, смогут, ну или по крайней мере уже видно, что они делают все для того, чтобы этот конфликт ну, в таком хотя бы жестком варианте погасить. Дійсно цікаво, і, і такий варіант гіпотетично можливий. Може з вами в цій частині погодитися, але буде дивно виглядати, що людина, яка мала проблеми з отриманням студентської візи чи отримання громадянства Сполучених Штатів, взагалі потрапила у білий дім і в оточення маска. Більше того, проводила зміни і скорочувала витрати держбюджету на держсектор у найбільшій економіці. Тому, мабуть, це буде визнання цієї прогалини у системі, і це, мабуть, буде. Камінь в свій город від представників влади. Що ж, пане Дмитре, я вам дякую, що ви сьогодні знайшли час і можливість поспілкуватися. Дякую за ваші думки. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Дмитро Гудков, російський опозиційний політик, обговорювали конфлікт між Дональдом Трампом та Ілоном Маском. Пасибі.